Никто бы, наверное, никогда не обратил внимания на то, что происходит с экс-министром транспорта России Старовойтом, если бы не какие-то удивительные, чудовищные совпадения, которых не бывает. Вот просто не бывает. Значит, друзья, если вы вдруг не знаете, кто это, то вот не суть важно. Есть у нас министр транспорта, ну уже экс. Его только увольняют, вот только-только. И уже совсем спустя короткое время оказывается, что он вот просто взял и притом так и непонятно. Он это сделал в своей Тесле, тоже сразу видно, что очень патриотический человек и выбирает российский автопром. То ли он это сделал недалеко от своей Теслы, то есть там еще нужно будет с этим разбираться. Смерть бывшего чиновника официально уже подтвердили представители Следственного комитета. Потом я, значит, смотрю, что сегодня уже происходит заседание правительства и уже назначают нового. То есть они читают новости о том, что это не мешает им назначать нового. Ну и далее, конечно, история о том, что еще один из каких-то там чиновников Министерства транспорта тоже сегодня вышел в окно. Так вот, теперь давайте, Марк, разберемся, потому что, ну что там, юридическое чутье, оно же должно не дремать. Это похоже на то, что, ой, ну так просто получилось, ну подумаешь, ну были настроения, или все-таки так много там всего могло быть подвязано в этом Министерстве транспорта, что Старовойта просто ушли на тот свет? Конечно, мало информации для того, чтобы с точки зрения чисто криминалистической судить, сам он застрелился или его застрелили. Ну, действительно мало информации. То есть я сразу хочу сказать, что в нынешней России застрелить человека под видом его самоубийства – это не проблема. Сразу давайте договоримся. Это проблемой не является. Ты просто выстреливаешь, дальше все затрут там на уровне, значит, следственной проверки, там даже следствие могут не начать, если нет оснований, что, ну вот, нет признаков насильственного преступления, взял сам за оставил записку, не оставил. Там масса всяких криминалистических следов, которые имеют значение для оценки, значит, имеет ли это какой-то, значит, прямую или косвенные улики о том, что имело место какое-то вмешательство там и так далее. У нас нет информации, вот это очень важно, поймите. Мы вот узнать это не можем, но у нас есть политический инструментарий. Во-первых, этот Старовойт был из Курской области. Остался за него там этот Смирнов, который предшествовал Хинштейну. Что все они жулики, воры и, так сказать, ворюги и извращенцы, можете даже не сомневаться. То есть там других не берут. Вообще не. Там просто вот ты приходишь, честный, порядочный человек, говорит, что, кто, как? Не, такие нам не нужны. А вот если ты там в участвуешь, там, деньги пилишь, там, это наш человек к нам сюда, давай, мы ж такие же, вот, чтобы вы все понимали, чтобы кому-то жалко вдруг не стало. Тесле, видите ли, из наградного застрелился. Это первое. Значит, он ворочил бабками. И я думаю, что бабками не только там про эти 15 миллиардов, которые ему якобы предъявляли, видимо, этого Смирнова же сидит, этот, вот его предшественник, губернатор Курской области, он на него, естественно, дал показания, само собой. Ну, в этом нет никаких сомнений. Да, пилил, вот я подписал, он бывший его первый зам. И оставил его сменщиком, как бы, после того, как он ушел в Москву. Там деньги пилили, тут деньги пилили. Это нормально. Это как бы у них это... Но вот я бы сказал, что, возможно, там были какие-то интересанты. Ведь как действует эта система иерархическая? Ты что-то пилишь, тебе сверху дали на какие-то оборонительные сооружения 15 арбузов, да? Отвези положенное в вагонетку, понимаете? Ну и чтобы как бы прервать цепочку, мотив есть. Ведь он и в Министерстве транспорта, вы сами понимаете, не цветы же высаживал, или там нечестно исполнял свои обязанности министра. Тоже воровал, тоже относил, тоже приносил, понимаете? То есть это как бы обычная практика, чтобы никто не сомневался в том, что воры все до единого. Все до единого, честных нет, вообще нет. Они все там одинаковые ровно потому, что по такому принципу это все подбирается. Ты встроен в какую-то иерархическую цепочку, и даже если тебя взяли за жабры и обтрекают, значит, мамаша, пройдемте к лабазу, то ты должен принимать это безропотно. Тебе дали пожить, ты там отдыхал, да, ну, пришло время, значит, отгрузить обратно все, что, значит, честным трудом, как в фильме у Рязанова, понимаете? Все, верни там правильным людям, вот, награбленные, верни, и получишь маленький срок, ну так положено. Это
Такие правила игры, и они их все знают, понимаете? То есть неприкасаемых там в этом смысле нет. Не потому, что они с коррупцией борются. Нет, нет. Ну, ты пожил, поотдыхал. Ну, если тебе не повезло естественным образом убыть, ну, умер там или рак, или еще что, ты все время 50-50. При Сталине ведь так же было, только там не за коррупцию, ну, а там как бы ты номенклатурная часть, и тебя могут просто чпокнуть, расстрелять. Да? Ну, посадить в лучшем случае. Здесь чемоданчиков фибровыми, понимаете? Так и сейчас ведь при Путине бюрократию обтряхают, это все знают. Она обтряхается так же, ну, просто тогда это были расстрелы с политической, так сказать, подозрением в нелояльности, там, измене крови, ну, или сводили счеты, неважно. Сейчас это предлог коррупции. Ты там как бы Елпидифор Сидорычу не занес или там кому-то на ногу наступил, значит, с чьим-то любовником переспал не тем. Я уже даже про любовниц не говорю, у них там уже дальше все пошло. Вот, это у них, как это сказать, домострой. Домострой же. Вот, они же все правильные, православные, так сказать, живут в лесу, молятся к лесу. Вот, ну и так далее. Поэтому, соответственно, он мог застрелиться, мог, чтобы не вытянуть какую-то цепочку, чтобы как-то чего-то. Пишут, что там жена на 4-й стадии с раком, значит, еще что-то там, не знаю, там еще 5 женщин, 5 мужчин, там, не знаю как, у них там сложно все. Ну, вот. Но это не должно смущать. То есть он прекратил цепочку, если он сам застрелился, прекратил цепочку, впоследствии, может быть, там пил. Говорят, что уже с февраля страшно пил. Это тоже могло депрессивно влиять. Алкоголь, кстати, угнетает. То есть он депрессивный продукт. Если кто-то думает, что алкоголь там выручает, он от сердца как бы немножко расширяет сосудики, чтобы спазм там то да сё, но по сути своей он как бы угнетает. И поэтому человек может доходить уже до кататонических состояний и мог ужираться после отставки, понимая, что следующая это посадка, и, соответственно, мог застрелиться по пьяни или там, не по пьяни, но, в общем, решил вот так. Могли и застрелить для того, чтобы концы в воду. А все, ну застрелился, что? Елпидифор Сидорович тут ни при чем. Он денег, все он взял, все украл кассир, понимаете? Это не мы. Мы ничего не брали ни на заградительных сооружениях в Курской области, ни на транспорте. Это все он. Вот этот вот Старовойт. Мы ни при чем. Понимаете? Всем выгодно. Представляете, по кругу всем, кому, значит, в цепочке были, значит, все счастливы. Все абсолютно счастливы, потому что все можно на него списать. Ну, там обтрясут остатки от жены, там детей, там кто там что. Вот, но можно все списать. К чему вся эта вот моя реконструкция? Люди не всегда все понимают. Кто-то там, знаете, может сказать, честный человек, там, типа, вот застрелился, потому что не стерпел, позор, там, то есть не питайте никаких иллюзий. Там честных людей просто нет. Их нет совсем, вообще. Повторяю, через этот фильтр честный человек не проходит. Он не может жить в этой системе. Их нет по определению. И даже во 2-м, 3-м, 5-м, 10-м, вплоть до вытирательницы пепельницы, даже она что-нибудь возьмет, да понимаете? Там не берут честных, это не положено. Так нельзя. Игры не будет. Ну, как бы вот не полетит этот самолет. Поэтому, да, это редкая часть, когда стреляют. Это редко у них. Потому что обычно они же состоят из таких гедонистов, которые, значит, пришли там получать удовольствие на работу. А тут как бы стреляться, прервешь. Вдруг сядешь, может, где, что там, денег на СВО запишешь, сам спрыгнешь. Понимаете, все время маркетинг, схемы какие-то туда-сюда. А это крайний вариант. Но даже в этой среде есть люди крайних толков, потому что помимо того, что концы в воду, бывает, знаете, там очень сильно увлечение оккультом, разными рода, значит, практиками. Вот, как им кажется, кто-то им сказал магическими, они верят в то, что там душа его переселится сейчас прям в Путина. Вот он застрелился, а сразу уже у Путина где-то в районе вот она где-то это расположится душа. Поэтому то, что чиновники и закон вылетают и так далее, ну, это может быть частью какой-то системы там, ликвидации для того, чтобы, повторяя, не какие-то политические мотивы, а какие, он что, Старовойт, украинец, что ли, был? Что он там? Ну, что, куда?
Нет там политики, это при Сталине были какие-то там претензии политические, хотя политики там не было никакой. Старых большевиков сразу срезали, а досрезали даже сталинского поколения чиновников, просто потому что так надо было. Такая вот линия была. Сейчас это все вокруг денег, не вокруг чего-то другого. Это только бабки, исключительно. И никаких других причин нет. Там никто за хозяйство не радеет. Знаете, за транспорт был человек, горел на работе, понимаете. Хотел, чтобы люди вот, понимаешь, ты что, в России хорошо ездили, чтобы дороги были, то да сё. Обычный вор. Вор, какие они все. Вор на воре и вором погоняет. Понимаете? Кстати, нет никакого сомнения, что после его смерти сейчас пропагандисты начнут еще и очернять его имя, ну и как очернять, рассказывать на самом деле правду. Так было с Пригожиным, если кто забыл, просто это было уже 2 года назад. То есть сначала это какой-то там герой России, а потом и посмотрите деньги, посмотрите 1, 2, 3, 4. То есть как делали из него кумира и героя, так и потом умножали на 0. Но не могла я вас о нем не спросить, потому что действительно это очень какая-то темная история, которая, ну, посмотрим, чем она закончится. Есть другой министр в России, который сегодня хедлайнер нашей программы. Он, кстати, сам хотел множество раз уйти, но его, судя по всему, не отпускают. Речь идет о Лаврове. Значит, Сергей Лавров дал интервью венгерскому изданию. И, по сути, прекрасно же любой министр или российский чиновник понимает, что его слова, особенно когда ты министр иностранных дел, растиражируются. Да? То есть ты уйдешь прямо в печать, и тебя будут переписывать и цитировать в разных изданиях. Поэтому Лавров говорит следующее, что Россия требует в мирных соглашениях для завершения войны прописать за ней признание Крыма и 4 областей. Ну, вы сейчас скажете ничего нового и будете абсолютно правы. Отказ от НАТО. Было, правда. Демилитаризация и денацификация. Это тоже должно быть прописано. Отмену антироссийских санкций, отзыв исков, возвращение замороженных на Западе активов и соблюдение прав русскоязычного в Украине. Спасибо большое, что, судя по всему, мы имеем право, наверное, потенциально в глазах Лаврова это все подписать не на коленях, а стоя, если уж там не говорит о каких-то других позициях. Но это ведь, по сути, прежде всего показывает, говорит о неком диагнозе, неизлечимый. Ну и второе, это что же ответ всем тем, кто и в Америке прочитает, и в администрации Дональда Трампа, что ну вот смотри, вот нет, даже на миллиметр не подвинулись, при том, что до сих пор есть множество комментаторов, которые говорят, это принцип проси больше, да, получишь что-то среднее, но не похоже на среднее. Нет. Вот вообще никак. Первое, чтобы все поняли, Лавров никуда никогда не собирался уходить с поста министра иностранных дел, чтобы все понимали. Вот говорят, ой, вы знаете, у него там в попе колет, у него тут вот как-то сжимается, он там здоровье что-то, это все ложь. Там, помните, там рисовали фигуры какие-то на его место замещения, там одних, других, третьих, там вот это пойдет, это пойдет. Это все туфта. Это туфта. Там были какие-то жучки такие, плавали вокруг, он их всех ням-ням. Он сам создает, пургу несет, будучи там за 70, чтобы какие-то подымались, и их можно было так лопануть. Он никуда не собирается. Это все манипулейшн, понимаете? Ничего подобного. Когда вам будут говорить про то, что Лавров опять собирается, вот перед уходом, что-то он там, это все туфта. Человек, который хочет уйти, его отпустят. Ну, его передвинут там в помощники и так далее. Но если вот у него там здоровье, там что-то, он прям будет просить уйти, то в принципе они его отпустят. Они его не отпустят из системы. Они не отпустят его из бюрократического оборота. Это правда. Это правда. Почему? Он слишком много знал. История из этого. Но если человек не хочет работать министром иностранных дел, не может, у него причины. Там, не знаю, там, женщина в Ростове, еще что-нибудь, а у Лаврова там вообще целый букет. Ну и, конечно, вор первостатейный, он там со всего, он миллиардер, он долларовый миллиардер, крупный, мультимиллиардер, вот, за эти годы там, гигантский бизнес, дочка за евреем Винокуровым в Израиле обретается, понимаете? Он сам армянин, он, значит, не Лавров ни разу, понимаете? 10 раз менял фамилию, святое дело, чтобы со своей фамилией остаться, нет. Понимаете? Позор армянского народа, я его так называю, понимаете? Армяне настоящие, они его презирают. Вот. Значит, всех наций одновременно. Интернационал ходячий, понимаете? Вот. Патриот большой. Большой патриот там Ирана и всего остального. И, значит,
палестинской автономии и Хамаса. Вот. Никуда, никогда он не собирался. Вот это вот тезис, который, повторяю, я вот его с разных сторон слышу от псевдоэкспертов. Неправда это все. Это все туфта. Я Депакадемию заканчивал. У меня там есть свои источники. Никуда он никогда не собирался. Ему хорошо. Понимаете? Куда? Чего? На пенсию, что ли? Вот. А теперь, что касается неизменности требований. Ну, во-первых, это не Лавров, а словами ртом Лаврова говорит Путин. Лавров, он же как бы работает как пропагандист, он же не работает как министр иностранных дел. Где, в каком месте он министр иностранных дел, Калантарян? В каком месте, просто скажите мне. Он вообще не дипломат, как бы. Ну, как бы это не вопрос его образования. Он заканчивал МГИМО, там, индонезийскую какую-то группу. Это какое-нибудь значение имеет вообще? Вот сейчас вот мы видим, что это вообще дипломат. Это вообще в каком месте они дипломат? Или вот это его, это пьяница вот эта, которая китаистка. Она что, она дипломат, что ли? Ну, просто мне интересно, когда начинают дипломатов. Еще раз повторяю, никуда никто не собирался. Что касается этих требований, они всегда звучали. Мы Лаврова постоянно, кстати, и цитируем. Именно он является озвучивателем, так сказать, неизменности требований Москвы. То, что они озвучиваются после разговора с Трампом, это, ну, я не знаю, как еще. Вот. А потом выходит, ну, сейчас уже нет, а до этого выходил Трамп и говорил, нет, вы знаете, вот это, Путин хочет мира, там, Путин, он готов двигаться к миру, там есть шажки прогресса и чего-нибудь. А мы с вами сидели, вот, ну, не дадите соврать, там, хоть с ноября, хоть всего, говорили о том, что ничего нет. А эксперты обсуждают, да, в мае уже точно будет сказать. Не, в декабре еще был сказать. Еще... Никто никуда не собирается говорить. А почему? Опять же, ну давайте еще раз это обсудим. Почему? А потому что они не хотят вот даже того, что озвучивает Лавров. Вы представляете? Того, что озвучивает Лавров, Москва не хочет. Вы удивитесь, она хочет еще больше. Это просто предлог для того, чтобы не соглашаться, понимая всю неприемлемость этих условий. Условия неприемлемые. Но если ты хочешь договориться, ты же немного двигаешь, говоришь, ну вот тут можем подвинуться, там можно. Ну, в конце концов. А когда ты, вот вы правильно сказали, не на коленях там, и еще у нас пусть вот вся американская делегация отсосет. Приблизительно вот так это звучит. Ну а как? Ну вот когда вот это озвучивается, вот как это должно восприниматься нормальными людьми? Ну, хочешь сказать, вы такое озвучивать вообще, а это Стамбул, вся эта вот суета, затем эти звонки туда-сюда. И еще одна тема, которую еще не устану повторять. А почему нельзя удовлетвориться тогда? Вот давайте зададимся риторическим вопросом тем, что уже есть. Ну, вы достигли, вы 20 с лишним процентов территории Украины оккупировали. Вы получили вот этот искомый путепровод в Крым. Вы уже там поезда можете пустить. Украина готова взять на себя обязательства военным путем, в обозримом, так сказать, обозреваемым соглашениями обязательствах не пытаться деоккупировать эти территории. Почему вы не можете удовлетвориться этим? Ну, казалось бы, так ведь и Трамп рассуждает. Ну, на эти 2% я и живу. Как он говорит? Ну, ты же уже захватил 20%. Ты уже в прибыли, ты уже в плюсе. Просто один и тот же ответ. В том, что они хотят всю Украину. Они хотят всю украинскую нацию извести. Да, ну давайте так, если не удается оккупировать, то смена политических элит, пророссийский президент, контроль над Киевом, Конечно. это главная цель. Да? Ну, так это одно и то же. Захватить. Не, ну вот представьте, сейчас в Украину посадите АК Янукович, аналог Януковича. Ну, я имею в виду, вот, ну, как бы, является это полной аннексией Украины или нет? Конечно. Ну, тогда я не понимаю, к чему обсуждать варианты. Ой, нет, вот провести выборы, ну пусть вот радикалы не участвуют, пусть Зеленский уйдет там, значит, сажать рапс. Это же говорится для чего? Их ни один не удовлетворит патриотический принцип, ни один. Залужный, Порошенко, не Порошенко, их ни один не удовлетворит. Вот важно понять, что их не интересует любой независимый суверенный президент Украины. Почему? Потому что нужно, чтобы Украина являлась протекторатом сначала, а по сути доминионом Москвы, а потом и просто органической территорией, понимаете?
Там, из колониального в интеграционное состояние перешло. Все. Никаких других. И поэтому разговоры о том, что есть варианты заключения мира, а вот Украина сопротивляется. Чему она сопротивляется? Она сопротивляется не миру. Украина сопротивляется поглощению. Она не хочет быть поглощенной. И все. И поэтому невозможно договориться, и поэтому не соглашается. А не потому, что Украина не хочет мира или Зеленский мира не хочет. Нет большего лица, который хочет мира, чем Зеленский. Уж меньше всего он хочет быть президентом, при котором, значит, будет еще больше территорий потеряно, еще больше народу убито. Но просто как это сделать, если Москва не собирается этого делать? А союзники вот в лице Трампа такие, какие они есть. Поэтому да, они это озвучивают сознательно. В Венгрии он там еще сказал, давайте за право мадьяр бороться, или кого он там собрался бороться. Русскоязычных, мадьяр. Это уже так, это так, на тортике ленточка. Это уже вообще не имеет значения. Что бороться за них, если они всех хотят захватить и перевести в концлагерь? Хоть мадьяр, хоть русскоязычных, хоть других. Посмотрите на то, как обитает население подконтрольных оккупированных территорий. Что там, демократия, что ли? Свобода, права человека, процветание, богатство? В Донецке-то. Ку-ку! Те, кто нас оттуда смотрит, расскажите нам, как вы живете-то. Из подвала расскажите. Откуда? Когда прям на улице вас? Вот так хотят, чтобы всю Украину. А украинцы не согласны. Вот и вся разница. Поэтому, я не понимаю. Он это озвучивает, потому что ему сказали это озвучить. После разговора с Трампом нужно закрепиться. Еще раз обозначить, чтобы не было даже ветерка сомнений про какие-то там переговоры. Макрон звонил, правильно? Трамп звонил. Ну ведь много же было вот этих вот перекрестных коммуникаций. А теперь нужно подытожить. А мы требуем вот это вот. Денацификация, там, НАТО, там, никаких денег, все иски, все то, это и еще. Все. Вот все, что они требуют. И поэтому иллюзий питать не стоит. Вестись на это не стоит с точки зрения того, что, ой, как это новое что-то. Ничего нового, все то же самое. Вообще все одно. Вот все, что звучало в прошлом году, в нынешнем году, и завтра будет звучать, будет все одно и то же. Это подводит черту под любым мирным процессом. Его изображать можно еще год, и 2, и 5, и 100, но никакого мира, никакого мирного процесса не будет. Вот, поскольку Москва не собирается вовлекаться ни в какие мирные переговоры без инструмента давления, который заставит ее это сделать. Ну, это военный инструмент, понимаете? Ну, там атомная бомба. Вот. Тогда да, тогда тут какие-то, хотя бы можно обсуждать. А без этого ничего не будет. И не стоит питать иллюзии, не стоит себя обманывать. Вот и весь разговор. Кстати, сам Лавров, он выбрал идеальное издание или там, идеальную страну как площадку. Знаете почему? Потому что это же вечная борьба с Орбаном, который выступает за своих нацменьшин. И ему всегда с украинской стороны объясняют, смотри, если ты переживаешь за украинских венгров или венгерских украинцев, то когда они находятся в Европейском Союзе и в НАТО, они в домике, они защищены. Нет никаких границ. Вы объединены уже одной страной. А вместо этого ты говоришь, Украина никогда в Европейский Союз и Украина никогда в НАТО, да, и ты являешь своим, ровно точно так же, как и делают сами россияне. В продолжении темы демилитаризации у нас сейчас возникла дополнительная проблема, Марк, в Украине. Она связана с тем, что россияне целенаправленно, и этого не скрывают, они наносят дроновые удары по зданиям ТЦК. Только за прошедшую неделю у нас есть уже несколько прям очень конкретных трагических случаев. Это Кременчуг, это Харьков и Запорожье, в том числе сегодняшний удар. Я не знаю, нужно ли кому-то объяснять, да, почему выбраны ТЦК, почему именно это здание. Мне невероятно больно, мне невероятно обидно, потому что наводчиками огня являются сами украинцы. Да, это известно. Далеко не для всех работа ТЦК, мобилизация являются популярными. Ну, в конце концов, мы знаем множество людей, которые информационно работали против этого, как-то так, тебя там на улице хватают, хотя я очень люблю израильские эксперты, они объясняют, что мобилизация, она априори, да, это такой оксимирон, она насильственная. Мобилизация не бывает добровольной. Да? Добровольцы идут сами, но мобилизация в целом, как и в любой стране, она происходит насильственно всегда. То есть не надо, я хотела бы какой-то другой мобилизации, ее никогда не бывает. Что с этим делать? Как вам кажется, находят ли россияне какую-то дополнительную точку, дополнительный эмоциональный триггер для того, чтобы в том числе остановить ту самую мобилизацию? Потому что, помните,
одно из требований, а их было 250 миллионов, это была остановка вооружения, предоставления нам, мобилизация. Да, и вот сейчас, если по тебе каждый день бьют, то как украинцы, скажем, даже будут приходить проверять какие-то документы. Определенным образом это, конечно, может повлиять. Помните, мы говорили, чем руководствуются в связи с ударами по гражданским объектам? Или военно-гражданским каким-то ТЦК является, это не военный в чистом виде объект, хотя они его таким расценивают. То есть это цель воздействия на население. Почему ТЦК? Да, ТЦК непопулярны в украинской среде. Это попытка нажать на больное. Вот смотрите, украинцы, мы еще и мешаем мобилизации, вас не заберут. Вот мы сейчас А там ведь говорят, что там в ТЦК только взяточники, какие-то нехорошие люди, а ведь там много ветеранов. Человек на ноге лишился руки, его надо куда-то пристроить. Ведь тоже в ТЦК такие тут работать, понимаете? А куда ты ветерана денешь, который, воевать не может? Ладно, там нога, рука, там почку отстрелили, еще что-нибудь. У нее течет. ТЦК, они же тоже разные. Они не все звери такие, знаете, нас собирают, на улице хватают. Это делается совершенно сознательно. Наводят ли украинцы? Наверное. Это уже вопрос к украинским спецслужбам. Скорее всего, возможно, это благоприятная такая почва для вымещения злобы кого-то. Сказать, ты нам скажи, как, что. Хотя, честно говоря, здания крупные, я не думаю, что... какие-то, может, прячутся, а какие-то, в общем, более-менее-то... Что, они не знают, что где находится ТЦК? Знают. И агентур своей хватает, и сверху они что-то изучают. Неважно. Там смысл, что это попытка, что за ТЦК переживать не будут, так как за садики и школы и университеты где-нибудь в Сумах. Не будут переживать. Потому что ТЦК типа так и надо. Кто-нибудь мне скажет, что в этом нету целенаправленной злонамеренности со стороны Москвы, в том числе, помимо чисто военных ударов по территории Украины, еще и в попытке на общественное мнение в Украине повлиять. И так, и там вымотать нервы самими этими ночными ударами там, по Киеву какому-нибудь, но еще и амплитуды добавить в отношении к ТЦК, и без того напряженная, конечно, ситуация с мобилизацией из-за необходимости ее там, с 25 лет людей привлекают мужское население к военной службе, соответственно, отправляют. Кто-то идет на войну, кто-то попадает, кто-то не вполне там, не обязательно на передовую там и так далее. Но сам факт. Конечно, это целенаправленно делается. В этом нет никаких сомнений. Для того, чтобы в обществе посеять раздор. Понимаете? Чтобы люди, так сказать, не переживали за ТЦК так, как за других, испытывая от этого даже удовлетворение. Или там уж, я не знаю, злорадство, если хотите. Не обязательно, что все его испытывают. Может, ничтожное количество испытывают. Но это целенаправленные удары. Целенаправленные удары, и в этом нет никаких сомнений. Все зависит от взрослости украинского общества, насколько оно отдает себе отчет. Понимаете как? Недобрый вестник там взял, принес письмо, его зарезали, потому что в письме плохо что-то там написано, как бывало такое. Значит, спутника, да, значит, привез почтальон, и херки нету. Но, понимаете, ТЦК выполняет ту работу, которую кто будет ее выполнять? Или те, кто приезжает, приносят похоронки матерям? Или кто-то думает, что марсиане прилетят за них это сделают? Или как? Или родину не надо защищать? То есть, нужно избегать, чтобы не было ТЦК, вообще их распустить, а люди не должны вообще на фронт идти. Не знаю, это так странно. Действительно, оккупация для некоторых выглядит не настолько страшно, насколько выглядит мобилизация. Не знаю, может быть, просто этой категории кажется, что откроется в таком случае границы и они уедут. Я не знаю. Наверное, кто-то так и рассуждает. Кто-то так и рассуждает. То есть священный долг защиты Родины подменяется моя хата с края. Я уеду, а вы там защищаете. А когда все будет хорошо, я приеду. Понимаете... есть человек, который может выйти и сказать: слушайте, а я боюсь. Я боюсь, я не готов идти на фронт. Я боюсь, физически боюсь. Наверное, по отношению к таким людям надо сказать: чувак боится, мы не должны на человеческих слабостях
паразитировать. Но раз человек боится, значит, ему на фронте делать нечего. Значит, его судьба должна сложиться иным образом. Осуждать его, не осуждать, морально упрекать – это другой вопрос. Не стоит этого делать. Сильное общество не может себе этого позволить, сказать, за человеческую слабость его за это понукать. Ну, понимаем, ты не можешь. Ты честно об этом говоришь. Пожалуйста, не забирайте меня, отправьте куда-то, где я могу выполнить свой долг, не будучи связан с войной. Может, религиозные у кого-то убеждения не позволяют. Есть и такие, которые видят ненасилие, не знаю, символом веры своей, ну и так далее. Есть разного рода там индуисты, буддисты, разные группы, которые, в общем, не так, чтобы есть. Кришнаиты, по-моему, не очень не расположены. Но неважно. Смысл здесь в том, что нужно дать им такое... А ну сколько таких? В украинском обществе их сколько? 1, 2, ну хорошо, ну 5%. Ну 5. А остальные что? А остальные нет. Остальные показать свой страх, слабость. Это ж позор. Не, а я герой. А я крутой мужик. А я вот пойду. И такие же идут. А какие идут на фронт? На фронте кто находится? Инопланетяне, что ли, прилетели? Но и тот, кто оказался на фронте, ему, как это, грудь в крестах или голова в кустах. Если его голова не в кустах, вот они должны получить все. Тот, кто сейчас сидит в окопе, тот, кто покуривает перед атакой, должен получить все. А это должны быть стать главные люди. Ну, игра честная. Честная игра. Все честно. Тот, кто воюет, тот герой. И тут уже не может быть там гламура, там что-то. Да нет, это не главное жизнь. Подобного. Я воюю, я герой. И все должны, да, ты крутой мэн. А тот, кто нет, ну, имеешь право. Право имеешь уклониться, не быть, там, испытывать страх. Твое право, да. Но ты не герой. И ты, пожалуйста, вот сюда на скамейку, где сидят герои, ты сюда не садись. Ты вот туда садись. Там, где все остальные. Так будет честно. Это честно. Ну, как бы таковы правила игры. И к вопросу о том, что вот власть, она вот, понимаете, дети их не воюют, сами они не воюют, там еще что-нибудь не воюют. Давайте так. У нас очень молодая, в принципе, власть, да, но это я не помню, сколько там сыну Зеленского, но он, может быть, даже 9 класса. Маленькие дети. Я в целом говорю, что такое в Украине тоже бывает, в отличие от Израиля и так далее. Это не массово, но все равно такое тоже есть. Но это не должно являться основанием, что именно поэтому не надо вообще на фронт идти и воевать не надо. Вот все-таки это неправильное рассуждение. Родина, она для всех. И для тех, кто уклоняется, для тех, кто не уклоняется. Те, кто вовлекается. Понимаете? И с этой точки зрения, ну, как бы, сказать, говорить о том, что власть пренебрегает людьми, а если пренебрегала, наверное, с 18 лет бы брала. Ну, Запад же требует. Ну, погодите, Запад требует, чтобы с 18 лет понизили планку? Почему Зеленский сопротивляется? Ну, если ему наплевать, что пусть гибнут с 18 лет. Ну, даже 21. Если ему плевать было, вот плевать на народ было бы, он бы, наверное, как по-другому себя вел бы. Ну, так, по логике. А он этому сопротивляется. Даже в ущерб и военной помощи, и каким-то там требованиям со стороны союзников. Ну, как бы надо увеличивать массу солдатскую. Нужно как живую силу, а он этому сопротивляется. О чем это говорит? Ну, человек рефлексирует. Человеку самому не хочется Зеленскому брать с 18 лет на войну молодых людей. Ну, это же объективно. С 25 лет он хочет брать. Ну, человек пожил. Понимаете? Поэтому говорить о том, что власть совсем о людях не думает, это неправда. А к ней масса претензий, наверное, к власти. Это не мои претензии. Это пусть украинцы сами разбираются. Они, граждане Украины, вправе решать, какие у них претензии. У них масса претензий. Но, повторяю, говорить о том, что власть совсем пренебрегает, вот там детей прячет, еще что-то, ну, так тоже нельзя. Понимаете? Есть факты и те, и другие. Они, может, друг друга не схлопывают, баланса не создают. Но говорить о том, что в Украине вообще всем пренебрегает и наплевать вообще на людей, так тоже нельзя. Все-таки так тоже нельзя. Для этого недостаточно оснований. Поэтому
приветствовать удары по ТЦК, ну, понимаете как, это не патриотично, выразимся так. Там, знаете, как это бывает случаи, действительно, многие негодуют из-за того, что дети чиновников не воюют. А потом ты им говоришь, ну смотри, вот есть, например, там сын бывшего генпрокурора. Ну, да. Нет, генпрокурор мало, давайте бывшего президента. Ну, нету. Вот есть сын олигарха и банкира, который погиб на фронте. Нет, вот он не подходит, давайте там еще кого-то. И каждый раз, то есть каждый ищет себе какие-то отговорки и поводы для того, чтобы не пойти. А с другой стороны, ясно, что это не касается вот этих наводчики огня, я уверена, что это не наши с вами зрители, потому что им тут, им просто нечего было бы слушать, там мы рассказываем совершенно другое. Но наша аудитория, украинцам, я все-таки напомню, что боятся все и боятся нормально. Боятся отправиться на фронт, боятся воевать. Но нету тех, кто не боится. Вот все, кто прошли Конечно. Уже более 3 года полномасштабной войны, они вам это подтвердят. Каждый штурм – это невероятно страшно. Но в конце концов наша армия разная, должности там тоже разные. И поэтому вместо ненависти действительно к вооруженным силам, к нашим ТЦК нужно подумать. Если ты понимаешь, что ты, можешь быть, следующим, можешь получить повестку, подумай, где ты будешь полезным. Не всех забирают в штурмовики, не все отправляются в морскую пехоту, не все становятся дроноводами. Выбирай, думай, но не предавай свою страну, потому что все эти темы даже мне поднимать невероятно больно, когда я понимаю, что не только враг работает против нас, но еще и некоторые наши становятся врагами, которые тоже работают против нас. Тем не менее, возвращаясь к теме усиления, я надеюсь, нашей страны, Марк, стало известно, Киевпост написал о том, что, вы знаете, совсем скоро, на днях с 10 по 11 июля, в Риме будет так называемая ежегодная конференция по возобновлению Украины. Вообще для меня это очень странное мероприятие, потому что, это же как бы теория, да, давайте соберем инвестиции, подумаем, как мы будем помогать Украине по окончанию войны. Тем не менее, в этот раз собираются в Риме, и уже анонсировано, что туда отправится спецпосланник Дональда Трампа Кит Келлог, который будет и принимать участие в этой конференции, и будет отдельно встречаться с президентом Зеленским. Вы в прошлый раз уже подметили, да, во время нашего разговора, что, какие могут быть перемены? Вот тут в Гааге встретились, тут по телефону позвонили, и каждый раз новыми влюбленными глазами. Теперь это будет Кит Келлог, который тоже из команды Дональда Трампа. Но, тем не менее, есть некое ожидание, что снова о чем-то поговорят и снова о чем-то договорятся. Я не знаю, может быть, у них какой-то альцгеймер, и они просто забывают, что мы и так находимся в постоянных переговорах, а хотелось бы уже не разговоры, а действия. Да. Понятно, Кит Келлог всего лишь спецпосланник, чиновник Трампа. Трамп и разговоры с ним имеют более важное, видимо, значение. Но другой вопрос, что Кит Келлог скорее имеет позицию, когда его не надо убеждать в необходимости помощи Украине. Все-таки нет. Хоть он и маневрирует, иногда и публично как-то осторожнее выражается, но я думаю, что и мы это знаем, мы это видим по дочери, по его, по всем другим признакам, он все понимает, во-первых. Вот этот разговор, вот вы знаете, вы там в Украине не хотите войну прекратить, это на дураков рассчитано. Вот. Он таким не является, он все понимает. К сожалению, его, может быть, влияния не хватает, чтобы в этом смысле быть решающим инструментом давления, скажем так. При том, что он генерал, заслуженный человек в Вьетнаме, то-то еще 80 лет. Поди нам быть 80 лет таким же крепкеньким. Поэтому, соответственно, конечно, с ним Зеленский будет об оружии разговаривать. Хоть она поствоенная конференция, да, как чего восстанавливать, но мы же понимаем, что все эти конференции, они все будут иметь значение, и достигнутые там какие-то решения и так далее, только если сейчас, в моменте, все-таки будет решен вопрос с помощью Украины надлежащим образом. Я не поймите неправильно, ко всему, что будет после, испытываю такое, знаете, легкое такое, знаете, иронию, потому что, соглашение о минералах. Каких нахрен минералов? Тут бомбежки идут. Какие пизду минералы? Так вот, между нами говоря. Какие редкоземельные, сейчас танки, пушки, ракеты, понимаете, БПЛА. А вы про минералы. Какие минералы? Ровно в той же парадигме можно рассуждать относительно восстановления Украины после войны. В моменте, да, нужно многое делать. Нужно энергетику украинскую поддерживать в надлежащем состоянии. Это важно, потому что она влияет на все стороны жизни. Украина все равно, несмотря на
в общем, южные параллели, меридианы, все равно все-таки находится в резко континентальном климате. Тут есть зима в Украине и так далее. Военные объекты требуют энергетического снабжения, ну и так далее. Поэтому, какие-то вещи, которые можно делать сейчас. Налаживать производство, которые там являются и военной продукцией, и двойного назначения. Это сейчас нужно. Но все-таки главное – это оружие. Я думаю, что Кит Келлогг может рассказать Зеленскому о том, что сейчас происходит внутри американской администрации, какие дискуссии ведутся. То, что знает очень узкий круг. Не обязательно, что ему лично Трамп это говорит. Я не знаю, как они общаются. Понятия не имею. Зачем-то же он его назначил. Но он точно эту информацию знает. Какие ставки имеет там Витков, какие там Венс, какое его окружение, как позиционирует себя Рубио. И, наверное, это постоянно обсуждается. Мы пытаемся продавить это, мы там пытаемся то и это. Поэтому сама по себе эта встреча, то, что Зеленский не скидывает это на кого-то из Ермака или кого-то еще, а делает это сам, с одной стороны, это вынуждено, потому что ситуация острая, и нужно все время самому лично вовлекаться в эти переговоры и поддерживать отношения со всеми такими, да, и, спецпосланниками, президентом, разницы никакой. Была бы возможность с Венсом, что бы Зеленский не поехал бы к Венсу поговорить? Поехал бы. И разговаривал бы с Венсом, убеждал, что тот не прав, что он многого не понимает, и что лучше ему понять. Разговаривать с Келлогом, хотя это благоприятный собеседник в этом смысле. С Виткофом бы разговаривал. Вот Витков недавно предложил санкции с энергетической сферы снятия России. Да? Мы это, по-моему, обсуждали. То есть нужно об этом беседовать? Конечно, нужно беседовать. И я думаю, что Зеленский лучше нас знает, что там обсуждать. Но думаю, что в большей степени он обсуждает все-таки поставки вооружений, соответствующие меры, принимаемые по отношению к России, чтобы ее все-таки понудить к каким-то действиям, или повлиять на ее интенсивность хода боевых действий, ее ведения. Сейчас они вроде в Запорожье не унимаются. Я был в этом Орехове. Может, это как-то обострение сейчас имеет значение, потому что нужно на этом направлении, видимо, какие-то средства дополнительные получить. То есть мой вывод в том, что Зеленский ездит на эти конференции не чтобы, честно говоря, по-настоящему обсуждать, что там будет поствойной, в период поствойны, а решать текущие задачи. Мне так кажется. Сейчас Белый дом пишет о том, что прекращение войны в Газе является главным приоритетом для Дональда Трампа. Не знаю, видимо, ему тоже кажется, что там, в принципе, все очень быстро может закончиться. Я, знаете, вас напоследок коротко спрошу. Вы помните, что не так давно в Украине поменялся посол, теперь у нас временно поверенный, а до этого у нас была Бриджит Бринк. И уходила она, по всему было очевидно, что уходит она очень тяжело. То есть она не соглашалась с новой политикой Дональда Трампа, но и сегодня она уже строит более большую, такую широкую карьеру. В Конгресс она готовится, наверное, в Конгресс она будет баллотироваться, и вот она дала такое развернутое интервью The Atlantic, где она проехалась, конечно, абсолютно катком по Дональду Трампу. Она назвала администрацию Трампа угрозой будущего и объяснила, почему она ушла, как с нее требовали вести себя, что говорить, что писать по отношению к Украине и не только. И в целом она рассказывает и про хаос, и про некомпетентность переговорщиков, и все остальное. И я подумала, что в свое время президент Зеленский, он ведь подарил миру новую искренность. Она дико всех раздражала. Это когда он поговорил по телефону с Макроном, а потом вышел и рассказал всем в прямом эфире. Поговорил с Шольцем, вышел и все могли бы, что происходит, как это ты выносишь такие телефонные звонки. Все было очень просто. Нам каждый раз предлагали какую-то зраду. И президент Зеленский говорит, сейчас я всем расскажу. Дональд Трамп привнес новую неискренность. Все, что мы сейчас видим, Марк Рютте. Даже какие-то вечерние обращения или просто посты президента Зеленского, это что же все? Мы пытаемся все ублажить Дональда Трампа, потому что он хочет. Потому что он самый великий, он это сам придумал. И это неискренность. Но, возвращаясь к словам Бриджит Бринк, насколько вам кажется справедливым, что Дональд Трамп может действительно считаться угрозой будущего? Я помню, у нас с вами был эфир, Алена, где вы мне задаете вопрос. Вы знаете, был чудовищный обстрел, по-моему, это был Кривой Рог. Я боюсь сейчас соврать. И вы мне говорите, а вот посол США в Киеве, Бриджит Бринк, сделал заявление. Он такой партикулярный был, такой дежурный. Да, без России.
Да, и там вот как бы вывод, что и той, и другой стороне надо как бы... И мне кажется, она... И это с разных сторон критика шла. Мы тоже сказали, что ну, вы что, блядь. Это уже было вот при Трампе, это не то, Да. что... Я думаю, она испытала на себе, поскольку она вынуждена это делала. Ну, ей говорят из Госдепа, будешь публиковать такое заявление. Не, я не буду. Ну, как ты не будешь? Ты кто? Ты коронный бюрократ, чиновник. Тебе сказали, делай. Ну, это действительно так, правила игры такие. Ты же не какой-то там конгрессмен. Что хочу, то и говорю. Нет. И мне кажется, она такую фрустрацию испытала из-за этого, тяжелейшую. Когда реальность, она одна, а политика, она совершенно другая. И тебе надо как-то вот и с совестью своей сильно не разойтись, и одновременно и внешне, чтобы не выглядеть, ну уж совсем как бы не очень, выразимся мягко, да? И как бы дело свое делать дальше. Ну, дело-то в том, чтобы войну прекратить и так далее. И вот тогда она, после уже этого, последующим обстрелом, она вдогонку еще что-то там опубликовала, по-моему, от себя. Проверьте, в интернете это все есть. Это не то, что я выдумываю, а просто я... Да, она уже под давлением общества на следующий день она действительно добавила Россию. Дала уточнение, да, что это все-таки Россия, все это обстрелы, какие взаимные обстрелы. Вот. Потом следующие заявления от нее были, еще пока она была, уже более такие реалистические. О чем нас учит этот пример? Никогда не жди, что тебя будут заставлять идти на какую-то чудовищную сделку со своей совестью. Никогда не жди. Если ты чувствуешь, что ты через себя переступить не можешь, не все так делают. Есть люди, которые легко переступают, говорят, о, сегодня буду одно говорить, завтра другое. Но если ты внутренне чувствуешь от этого дискомфорт, ну, просто не можешь. Никогда так не делай. Никогда. Любой ущерб в своей моральной там, составляющей, совести, чему-то еще, не иди на этот компромисс никогда. Сразу. Вся, иду в Конгресс. Я на вас всех, и на Трампа, и на тебя. Сейчас отоставят на тебя. Иди в Конгресс. Может, проиграешь. Ничего страшного. Это не трагедия, это не конец жизни. Но это такое состояние внутренней свободы, которое ты можешь позволить себе пойти в Атлантик и дать интервью, и сказать, да всех вас, чтобы вас прям через все дыры. Это невероятное состояние свободы, которое вот ты ничем его не сможешь заменить. Жить по совести, не испытывать никакого угрызения, это лучше, чем все богатства. Поверьте, потому что в гроб это все не унесешь, а вот спокойное внутреннее состояние, психологическое, совесть своей, оно позволяет очень много вещей. И, кстати сказать, вероятно, в Конгресс она может и пройти, между прочим. Мы очень болеем за нее. Ну, я понимаю, но вот бывает так вот по судьбе, как бы по карме, что человек, который следует голосу своей совести, по концу он часто выигрывает. В промежутке ему страшно, ему больно, он теряет, он там, не знаю, он от многого отказывается и так далее, а по концу выигрыш оказывается. А там, глядишь, и метнулся в кандидат в президент. И я не про нее даже говорю, я вообще говорю. Оказалось бы, так все плохо начиналось. Ну как, одна из вершин дипломатии, поехал в воюющую страну послом, все, коронный дипломат, дойдешь до зама госсекретаря, а там глядишь, а человек меняет круто свою судьбу и говорит, вот все горит синим пламенем. Вот сейчас вот так вот, сейчас такое наговорю. Что касается Трампа, а что мы нового узнали? Вот это не все ли то, что мы сейчас с вами постоянно обсуждаем? Мне, знаете, тут кидают, вас купили Сорос, там еще кто-то купил. Какой? Вот дипломат. Госдеповский, коронный дипломат. Погодите, не мы. Дипломат, которого назначили послом в Украине. Приезжает и это все говорит нашим ртом, нашими словами. Понимаете? Так где мы покривили душой? Где мы не так что-то сказали, если она говорит, что угроза для будущего? Это, говорит, дипломат. Сейчас можно там списать, ее там купили демократы еще. Знаете, у них везде сплошная конспирология. Всех купили, да. Да, всех купили, всех вот взяли, всех купили, прямо вот стоит ларек и всем деньги выдают.
там Сорос выдает, или уже, я не знаю, Сорос уже он на 100-й год пошел, у него 91, что ли. Ну, неважно, он всех почему-то покупает. Я его никогда в жизни не видел, знать не знаю. Но смысл-то здесь этот, что все время подыскивается объяснение, почему вам Трамп не нравится. Что это вот вы вот недовольны? Ведь он же такой вот замечательный. Вот все, что он делает, надо одобрять. Вы вот просто не понимаете. Вы троглодиты. Ну, голос логики иногда не слышен, понимаете? Но вот в таких случаях, когда посол, дипломат, уважаемый человек, в Украину абы кого не назначить, там, соплю какую-нибудь, да, рассказывает то же самое, что говорим мы, ну, покинув, естественно, должность, она не имеет права на должность такие вещи говорить. Ну, так это получается, это мы, так сказать, этот анализ, который предлагали, не будучи связанными какими-то обязательствами, мы в Госдепе не работаем, это же мы, получается, были правы. Это же мы не покривили душой, это мы говорили все как есть. Для нас это же тоже имеет значение, что наши соображения подтверждаются людьми и оттуда, изнутри. Значит, наш анализ предельно верен, понимаете? Если те, кто вовлечены были, и уж, наверное, прислонены к особому информации, да, излагают так же, как и мы. И я тоже считаю, что это угроза будущему, конец трансатлантической безопасности в том виде, какой архитектуру мы знали, которую действительно политика Дональда Трампа разрушает. Ну, он может одуматься 20 раз, мы опять же оставляем ему аванс. И Брин, наверное, все-таки выражает те же соображения, не другие. Так почему это не является общим местом? Почему не считать, что это действительно так? Только потому, что все вокруг злонамерены, все хотят Трампу зла, понимаете? С чего? Почему? Мы работаем с объективной реальностью, а не с выдуманными фантомами, которые все должны почему-то оправдывать все, что не делает нынешняя администрация. А почему? Просто почему? Я задаю вопрос. Поэтому, на самом деле, это в этом смысле очень показательный пример, и для нас, для понимания текущей ситуации, очень-очень важно. Я всегда говорю, что я с января пытаюсь полюбить Дональда Трампа, но он все никак не дает повода. Да? Но мы еще поищем в наших следующих эфирах. Друзья,